предыдущем эпизоде Денис Морозов прибывает в Тегеран и посещает единственную в Иране православную церковь. Затем он отправляется в провинцию Семнан, где планирует добыть красного барана и транскаспийского уриала. В первый же день охоты, точным выстрелом с расстояния 740 метров, Денис добывает красного барана. Однако охота на транскаспийского уриала в последующие дни не приносит результатов ни Денису, ни организаторам. Чтобы не терять драгоценного времени, Денис Морозов решает отправиться в провинцию Исфахан за одноименным исфаханским бараном. Доброе утро. Запутался, какой день сегодня. Вот же день, ночь, уже все смешалось. Всю ночь ехали. Вчера промазал по транскаспийскому уриалу, и принято решение было переехать за исфаханским бараном, а там дальше уже думать. Сегодня ребята пойдут на разведку за транскаспийским, может быть, обратно вернемся, может быть, уже домой полетим без транскаспийского, хотя очень бы этого не хотелось сделать. Так мало лицензий на них дают, и так, бывает все в жизни. В общем, всю ночь ехали, сейчас утро даже без заезда в гостиницу перегружаемся в машины и сразу в горы. В горах мы сразу в машинах переоденемся и на охоту. В общем, очень надеемся, что без Исфаханского сегодня добудем. Преодолев расстояние в 700 километров от Семнана, группа встречает рассвет в пути и приближается к городу Езд, расположенному в провинции Исфахан. Именно здесь продолжится охотничья экспедиция в Иране. Morning, my neighbors. پاشین دیگه بابا، ما که تا صبح نخوابیدیم، شما چرا باید بخوابید؟ پاشین بابا، پاشین دیگه محمد حسین. Приехали на заимку, сейчас переоденемся и на охоту. Барбекю. Денис приводит оружие в боевую готовность. Пристрелку после транспортировки оружия решили не проводить. Условия для охоты остались практически прежними. Так бывает. На заимке такой иранской. Переодеваемся. اینا دارم. خب من باور نمیشه که هوا قشنگ باشه. نمیشه برف بار همه جزایر از یخ بندونه. Переоделись, позавтракали на заимке. Солнышко, погода хорошая. Настроение так себе. Выдвигаемся на охоту за исфаханским бараном. Ну что же, давайте попробуем испытать удачу на охоте. Группа отправилась на поиски исфаханского барана. Разведчики сообщают, что есть большая вероятность встретить барана. Солнце пригревает, ветра нет, погода просто идеальная. Да. Одна группа здесь. 2 барана. Но надо проверить лучше. И идти стрелять. С другой стороны, одна группа, 1 баран. Не очень хороший. Максимум 5 лет, 6 лет. Что теперь будем делать? Поедем проверим другую сторону? Да.
Еще одна группа. 6 самок и 1 баран. Ему 6 лет. Нехорошо. С этой стороны еще группа, только самки. 8 самок. Целый день катаемся, ищем исфаханского барана. Самок видим, маленьких видим. Целый день. Ни одного достойного трофея не видим. Бывает. Бывает. Всякое бывает. Короче говоря, не знаю, что-то советуются ребята, а что делать даже ума не приложу. Понимаю, наверное, завтра еще раз здесь будем полазим, не знаю, что делать будем. Завтра посмотрим. Завтра уже, наверное, какие-то кардинальные решения будем принимать. Мягко говоря, катастрофа. Ну ничего. Бывает. Завтра, может быть, на новой территории будет лучше. Я надеюсь. Посмотрим, как все пройдет. Спасибо большое. Посмотрим, как все пройдет завтра. Единственное, что мы можем сделать сейчас, чтобы быть счастливыми завтра утром, это просто танцевать под иранскую музыку. Эй! Деннис! Завтра у нас будет трофей, Деннис! Если нет, то у тебя все равно будет хороший трофей. Они могут застрелить меня. К сожалению, в этот раз ожидания не подтвердились. За день группа охотников объехала значительную часть территории, но не встретила подходящего самца. Такое случается. Сейчас группа возвращается в город Езд, чтобы заслуженно отдохнуть. Посмотрим, что принесет завтрашний день. За 2 суток поспим хоть разочек на кровати. Сейчас прибыли в гостиницу. Сейчас переночуем, быстренько ужинаем. Завтра самым ранним рейсом отправляемся опять в горы Исфахана. Будем искать барана. Немножко понизим завтра по качеству трофейному. Все-таки задача завтра попробовать домучить. Получается уже 4-5 дней холостых. Конечно, холостая охота тяжелая. Такой эмоциональный фон прям подавливает. И все хуже. Короче говоря, так на пределе движемся, но ничего. Воля есть, сила есть. Ужинаем, быстро завтракаем и завтра будем охотиться на исфаханского барана. Где бы мы еще увиделись? Я думаю, много мест. Кроме этого. Это Григорий. Да, Ваулин. Но это не важно. Да, друг. Тоже так случайно мы так забрели, и он забрел. Но у него не случайно, это мы случайно. У него здесь родственники живут вообще. Он практически вторая родина, можно сказать. Слушай, со мной здесь человек на охоте. А я говорю, кто эти все люди? Это человек, которому принадлежит ружье. Да, это тот, кто договорился про это ружье. Это Егель. Вот, Хасан классный парень. Да. Он со мной. А еще и местный Егель. Еще у него сын. Ты Пакистан не видел, когда с тобой 40 выходит человек. То есть ты уже не задаешь вопросы, зачем эти люди? Потому что ты никогда не будешь, ты хотя бы на руках можешь. Как бы вы хотели нарезать куски? Вы должны мне показать. Давай по-ирански. Замечательно. Иранские арбузы, прям как наши кубанские. Иран оказался богат на удивительные встречи с давними знакомыми, соратниками, любителями охоты и изысканными угощениями. Блюда из мяса, приготовленные на углях, а также свежие фрукты и овощи, собранные буквально сегодня. Как же прекрасно в эти моменты, когда не нужно никуда спешить,
постоянно осматривать окрестности через бинокль, а можно просто наслаждаться отдыхом за столом, делясь историями из жизни. Доброе утро. Сегодня уже 6-й день Рань. По планам мы уже должны были вчера быть дома, но дикая охота всегда вносит свои корректировки. Не так, как хотим мы, но так, о Господа, правильно. Силы на исходе, и в общем уже принято решение. Мы послезавтра возвращаемся уже домой, то есть сколько будет, столько будет. Сейчас 1 трофей, по плану было 3. Будет 1, значит 1. Будет 2, все сколько Бог даст, столько будем возвращаться. Сегодня мы охотимся на исфаханского барана, сразу с вещами собираемся и выезжаем. Сразу с исфаханского барана возвращаемся за Транскаспийским Уралом. Это опять порядка 9 часов в машине. Всю ночь в машине. Утром завтра охотимся на Транскаспийского Урала. И уже завтра в ночь возвращаемся в аэропорт и утром будем вылетать. В общем, не всегда бывает она и радостная, но уже вчера так все равно, как говорится, лучше, чем на работе. Что это за машина? О, нет. Охо-хо. Охо-хо. Ничего себе. Ого. Вот смотри. Видишь, Ох, у тебя там все электронно. видишь, кнопочку нажимаешь, видишь, загорается. Дистанция загорается, сразу поправки вносятся, и ты можешь стрелять автоматически. Охренеть. Вот это я понимаю, это техника. Да. Она в руках сидит. Это для что, подачи не было? Не, это дача есть? Не, это подкручиваешь сам под себя, это регулировка. А дача-то есть? Ну, конечно, есть 338, тут вот такая пуля. Охренеть. Ты имеешь в виду не пуля, а сам патрон длинный, здоровый, да? Да, ну и пуля большая. Ну и пуля здоровая. И он низкозарядный, да? То есть ты можешь душ. Перезаряжать надо. Ну да, ложится. Ну тяжелая, слушай. Тяжелая. Прям по-настоящему. Да, так вот, на ходе все скажу. Все, давай, Дениска. Давай, тебе этого самого не пухай. И не пирата, да. То все будет нормально у вас. Пути охотников расходятся. Григорий отправляется на поиски своего трофея, а Денис – за исфаханским муфлоном. Ареал обитания этого подвида ограничен относительно небольшой горной местностью к югу от Исфахана. По всей видимости, ареал исфаханских муфлонов ограничен заповедниками, природоохранными зонами и их буферными зонами вблизи Исфахана. Группа отправляется в заповедник Дар-и-Анджир. Разведка сообщила, что несколько дней назад там видели группу баранов. Уже почти 7:30. У нас в планах уехать сегодня. Разведка нашла животное. Мы проверим его трофейные качества в телескоп. Наконец, настал этот день, чтобы поставить точку. Посмотрим, как все пойдет. С этой стороны 3 группы. Одна группа самки, одна группа самцы и самки. И еще одна группа с самками. Я проверю в телескоп. Если все хорошо, то идем стрелять. Какой возраст? Максимум 5. Максимум 5. Все группы не подходят. Весь склон не подходит. Нет, тут 4 группы, все маленькие, совсем маленькие, 4-5 лет. Короче говоря, походу всех крупных уже выбили. В то время как Денис и Амир осматривали местность, Машуму позвонили с вчерашней заимки. Там обнаружили баранов. Чуть-чуть побольше, уже, наверное, 5-6 лет самец. Уже можно было, наверное, стрелять, но время есть. Может, посмотрим еще.
Красиво, кто-то голубями занимается. Вчера мы не видели. Сегодня больше животных. Видать, правда, позавчера снег здесь был, и они говорят, после снега животные сутки не двигаются. Там, где лежали, там и лежат. Сегодня прям везде двигаются много животных. Но крупных самцов пока не видно. Время еще немножко есть, поэтому чуть-чуть прокатимся, посмотрим. Сегодня подмоги много сегодня. Много ребят на разведке, на мотоциклах, на джипах. Короче, в разные стороны разъезжаемся смотреть группы. Они сказали, что здесь мы должны оставить машины и дальше пойти пешком. Дальше пешком. Привыкли мы уже к машинам. Комфортно так. Пешком ты не напугаешь. Баран был. Нашли вроде бы барана. 7-8 лет. Ну, по нашей тяжелой жизни, да, очень хороший трофей. Сейчас, там 3 группы, очень тяжело будет подойти. Мы сейчас объедем, будем смотреть. Видишь, 3 группы это плохо. Ощущения необычные. Возникла огромная надежда, которую нельзя упускать. Теперь необходимо приложить все усилия. Знаете, мы нашли группу. Внизу в долине слева. Мы оставим тут наших ребят для слежки за животными, если они вдруг начнут движение или сменят место. Мы примем правильное положение с левой стороны, чтобы пойти с едой и всем остальным. Надеюсь, у нас все получится, и мы увидим успех. Это группа из самок, которую необходимо обойти незаметно за гребнем соседней горы, где и находится наш охотник. Как мы уже упоминали, стоит одной самке заметить или почувствовать что-то подозрительное. Она сразу же издаст трещащий звук об опасности, и все животные немедленно скроются из виду. На дело идем. Маски надели. Они видят животное. Сейчас нужно время для вычисления дистанции. Учесть направление ветра. Затем мы подойдем ближе. И посмотрим, как это все пройдет. Километр. На животное. Сейчас обратно будем возвращаться. И потихонечку пойдем по хребту. Посмотрим. Неплохой самец. Это 7 лет, думаю. Но тяжело подойти. Очень тяжело, потому что прям на одной стороне. Тут 2 группы. Первую мы проверили. Следующая группа немного выше. Это проблема, они могут заметить нас. И тогда они передадут плохие новости для другой группы. И все они покинут территорию. Но сейчас мы с безопасной стороны. Сейчас мы должны сделать поворот и пойти вниз. И затем мы должны обойти эту ситуацию. Найти точку выше, и тогда мы будем ближе к цели.
Да, точно есть уже. Ветер сильный, нужно подойти с подветренной стороны. Ветер порывистый. Пулю снесет очень сильно. Я думаю, надо еще подходить. Пробовать еще. Еще раз заходим. Русалки остались. Они внизу лежат, баран наш внизу. Вы видите животные на той стороне. Там 2 барана и по 2 самки. Самки почувствовали опасность или заметили нас. Они передали сигнал. Видите следующую группу внизу? Они уходят. Левый или правый? Левый. Я потерял его. Он лежит или нет? Капут. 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 Hotel. You know? You know? People see? People see? People see? He tell you kaput? I see. Kaput? My friend, bravo. Ты уверен? Я говорил тебе. Я говорил тебе. Поздравляю. Следующая цель. Для следующей твоей награды гораздо сложнее этой цели. Снова нужно расслабиться, и вы найдете лучший результат. Все идет от всего сердца, от вашего и нашего. Добыли только что исфаханского барана. Измучились, конечно, с бараном. Мама мия. Транскаспийского не получилось добыть. Бросили, вернулись, приехали в Исфахан за исфаханским. Вчера исфаханского не получилось добыть. Уже и сегодня все надежды были потеряны. Это самое крупное животное, которое мы видели за 2 дня. 8 лет самцу. Достаточно хороший трофей. Не самый большой, который здесь водится, но в нашем случае это самый счастливый трофей. Стрелял 600 метров. В общем, все получилось. Спасибо Рану, спасибо Богу за дивное животное, за эту прекрасную природу. Спасибо этим людям из Ирана. В общем, слава Богу, что все получилось. Счастливые и довольные. Сейчас сразу в машину и передвигаемся за Транскаспийским Уралом. Попробуем еще один день у нас завтра есть. Попробуем завтра добыть. Ну, здесь уже точно как Бог правит. В общем, послезавтра все равно улетаем. Добудем, не добудем. Слава Богу. Уже 2-й трофей. Остался последний. Ну, последний день. Ну, там уже как управиться. Уже хорошо.
Дикий народ, жуткие нравы. Собираемся, переезжаем. In Persian we say riz, riz, small. Look. Face is very important. Look at my face. And then Дикий народ, жуткие нравы. Впереди долгий путь. Группа выдвигается обратно в Семнан и по пути назад пересекает пустыню Езд-Бавк, находящуюся рядом с древним городом Езд. Это очаровательное место, которое передает вечную красоту и спокойствие иранского пустынного ландшафта. Когда слышишь от местных егерей, что тут летом температура поднимается до плюс 65 по Цельсию, ненароком пересыхает в горле. Это огромное пространство с постоянно меняющимися дюнами и суровой, безмятежной красотой резко контрастирует с шумной городской жизнью и является примером природного разнообразия Ирана. Вот так вот на остановочке в Иране остановили чехол с кексами попить. Сейчас еще 9 часов дороги, и мы все, и опять на охоте. Ну, чтобы ноги не отвыкали. Уже как родной дом. Туда, обратно. Ну а что для нас-то 9 часов туда проехать, 9 обратно. 3 часа поспали, опять на охоту. Как ноги-то не устают. Восьмой день охоты на Иране. Уже ни голова не понимает. Уже последний день, неважно, сегодня добудем, не добудем. Попытка номер 5 добыть Транскаспийского Уриала. 4 дня за ним пробегали, ничего не получилось. Уехали, добыли из Исфаханского. Вернулись, всю ночь опять ехали. Час поспали. И сейчас опять в горы. Конечно, такое на максимальном пределе человеческих возможностей. Так, наверное, делать нельзя, но уже завершающий день. Тяжеловато дается Иран в этот раз, но ничего, на то она и охота. Чем сложнее, тем счастливее результаты охоты. Поэтому, в общем, все собрались, все уставшие уже, и егеря уже все просто ждут, когда мы уедем. Поехали. Знакомые места старого доброго города Мехдишехр. К нашему приезду была проведена дополнительная разведка. Местные егеря обнаружили большое стадо баранов к юго-западу от места нашей недавней охоты в этом регионе. Ну что же, попытаем охотничье счастье еще раз.
Одни самки. Конец сезона, видать, самцов потрепали сильно. Одни самки. И малыши. Выбили поголовье. Твой друг вчера ходил в этом направлении и видел хороших баранов. Этот путь? Этот путь? Да. Окей, идем. میشنوه بیسیم دستشه بگو. Нашли одного самца. Не сильно большого. Местные говорят, наверное, 7 лет. Например, говорит, может там 6 максимум. Ну, не сильно, скажем так, высокого трофейного качества. Но при учете, что мы здесь уже 5 дней ходимся, и это уже последний день, мне кажется, это супер трофей для нас. Я бы этого жахнул, надеюсь. В общем-то, все на этом. Нашли одного барана, нормальный трофей, 450 метров. Сейчас попробуем подойти поближе. Наверное, ближе не получится, будем отсюда стрелять. Их трое. Этот лучший, но также номер 3 здесь. Правый. Он маленький. У него слабая и маленькая база рогов. Подними немного выше. Масун, я вижу 3 животных. Я стреляю в нижнего. В какое животное мне стрелять? Правильно, их 3. Теперь лучший внизу и правее. Я вижу. Да, я вижу. Расслабься, Денис. Я обещаю ему конец. Не стреляй, финиш, капут. Капут. Крутой мужик. Поздравляю. Ты думаешь, он умер? Может быть, он не умер, мой друг? Может быть, рано? Нет, тогда меня убьют моей рукой. Да не верится даже. Я честно говорю, это тот случай, когда реально не верю, что это закончилось. И мы нашли его до Транскаспийского Уриала. Господи, слава тебе. Иншаллах. Вот он, долгожданный Транскаспийский Уриал.
И это реально транскаспийский уреал. Фух. Вот это трофей. 8 дней за ним. 8. И на 8-й день уже завтра выезжаем. И достойный трофей еще достался. Слава Господу за все. 7-8 лет. Тело у него маленькое, но зато рога большие. Да, да. Поздравляем. Ты сделал прекрасный выстрел. Когда мы говорим о красном баране, если вы принесете фотографию вашего красного барана и увеличите одну из фотографий, то вы увидите. Эти связи вы можете видеть одну за другой. Они длинные. Мы говорим, что есть расстояние между. И они очень увеличены. Очень большие. Так что это знак отличия для транскаспийского уреала. Если вы проверяете рог красного барана, то у красного очень близко друг к другу. Маленькие, следующие друг за другом. И, например, в годовалом возрасте вы найдете в 2 раза больше. И второй момент, как я вам сказал, если вы проверите это, то он начинает иметь другой радиус. Еще один радиус, подобный этому. И потом цвет бороды, я имею в виду, что-то вроде этого цвета, что вы можете видеть, белый, более белый, и лицо более белое, и тело более белое. Вот в чем разница между ТКУ и Алборз или красного барана. Фух. Добыли. Это, наверное, самый долгожданный трофей в моей жизни. 8 дней. 8 дней пробегали, 5 дней по горам, вообще ничего не видели. Один раз стреляли, опять же, там красный, транскаспийский уреал, они вместе в группах ходят. Это, конечно, бросили, уехали за исфаханским бараном, добыли исфаханского барана. Уже было принято решение, мы завтра вылетаем, потому что уже все точно, больше оставаться нельзя здесь. Уже там дела и все. И вот последний день утром только вышли, 3 было крупных самца, в принципе, 3 можно было стрелять. Достаточно крупных, 8 лет, 8,5 где-то лет ему. Настоящий транскаспийский уреал, хороший самец, красивый. Фух, реально охота такая штука, чем он сложнее дается, тем больше он счастья приносит. Красного барана стрельнули быстро, даже не смог насладиться минутами счастья охотничьего. А сейчас такой эпогей охотничий, что сил нету даже радоваться. То есть настолько истощен организм, настолько после выстрела все силы покинули, все. То есть все, остановка. Это, конечно, реально, наверное, самый долгожданный. 8 дней еще ни за одним трофеем мы так не гонялись. При том, что каждый день в горах, каждый день на охоте, каждый день минимум 10 километров проходим. В общем, слава Богу, добыли это завершающий трофей в этой поездке и будем возвращаться домой. Спасибо Ирану, спасибо Солнцу, спасибо Богу за все. Максимально счастливые, уставшие, но не сдавшиеся. В общем, транскаспийский уреал наш. Спасибо большое. Все. Как вы же встаете в 4 утра? Я один раз могу так встать. Ну не каждый. Мы каждый день. Мы 2 ночи не спали, мы в машине спали. Все. На охоту с лыжами. Да у меня еще лыжи. И у меня еще белый костюм такой есть, знаешь. Мне сказали, охотник, белый. Это не история об истреблении животных. Это история о сохранении природы. 9-8 лет — это конец для него. А у нас 8-летний трофей. Деньги за охоту идут на сохранение дикой природы и помощь местным сообществам. Они сохраняют природу. Мы находимся в одной из провинций для охоты, и она преуспевает.
Все, финиш, go home.